В испанском издании вышла статья о судьбе Украины. Статья показывает, кому на самом деле выгодна зерновая сделка. Что голодающая Африка, альтруизм, интересы Украины здесь совершенно ни при чем. Неоднократно упоминается в этой статье компания BlackRock, соглашение о сотрудничестве с которой подписал Зеленский. Также издание отмечает Украину как самую коррумпированную страну Европы, ссылаясь на Международную организацию по борьбе с коррупцией. Из вашего телеграм-канала вы пишете: суть сводится к тому, что вся так называемая земельная реформа Зеленского – это заказной шаг по раздаче украинского чернозема за надутые долги. Расскажите, пожалуйста, об этом подробнее, что вы имели в виду. Опять же, это все говорилось еще в мирное время, много говорилось. Я говорил о том, что земельная реформа направлена на то, чтобы украинская земля смогла стать товаром и средством отдачи так называемых долгов транснациональным корпорациям. Я говорил о том, что сегодня почти вся украинская земля, которая является землями сельхозугодий, в том или ином смысле принадлежит иностранцам. Еще я говорил о том, что по мнению офиса Зеленского и его Кабмина, распродажа украинской земли принесет там 10-15 миллиардов долларов. Я говорил о том, что это такая херня на самом деле, это так мало, это так не нужно Украине. Потому что эти 10 миллиардов улетят на выплату, допустим, пенсий, а земли не будет. То есть очевидно вранье, очевидно чушь этой реформы, очевидно, что она не нужна в том виде, в каком ее придумали. Страна потеряет землю и ничего не приобретет. Все просто, правда простая. Если кто-то придумывает что-то, и говорит, что это хорошо, но на поверку оно настолько откровенно не нужно, то этот кто-то кто? Предатель, враг. Он делает плохо стране. Он хочет землю отдать. Они говорят, а мы прописали в законе, что только украинские компании могут владеть землей. И вот я тогда предположил, а сейчас в Rebellion, это испанское издание, на которое вы сослались, вышла обалденная статья о том, что педалирование, ускорение так называемой земельной реформы началось сразу после Майдана. Тогда начали заставлять как можно быстрее отменить запрет на продажу украинской земли. И для меня было диким удивлением, что сделал это не барыжный президент Порошенко, а как бы честный молодой парень Зеленский. Это было ужасно. И в этой статье Rebellion автор говорит о том, что сегодня те или иные как бы украинские земельные холдинги по сути своей давно принадлежат иностранцам. Они получают от них свои деньги, доли, там, зарплаты, паи. И называется вот этот BlackRock, инвестиционная компания, неоднократно, что у нее очень много долей в украинских сельскохозяйственных гигантах. Это говорит о том, что таким образом украинская земля по их плану должна перейти к ним в собственность. Понятное дело, что мелкий фермер украинский будет раздавлен. Он не может выдержать конкуренции. Понятное дело, что когда началась война, она смешала, эта война, в карты. Ситуация изменилась. Много земли сегодня неконтролируемой. Много, как это правильно сказать, испорчено. Как там с ней будет дальше, посмотрим. Но зерно там намалывается. Его надо продавать. И вспомните, когда вот говорили, что его надо открыть выход, и украинское должно уходить на продажу. Это правильно, должно. Но говорили-то, что оно пойдет страждущим и голодающим. А теперь сами турки говорят, что только 3% из того, что вывезли, пошло этим самым страждущим и голодающим. На самом деле Африка его особо-то и не получила. А Африка или там воюющий Ближний Восток, его получили очень даже не голодающие. А это что, новая партия старушек? Это сироты. Тяжелое наследие царского режима. Смотрите, за зерновую сделку криком кричат американцы, хотя они к ней не имеют никакого отношения. Это говорит о том, что их там просто лобби, чтобы делали вид, что это важно для всего человечества, и необходимо зерно украинское, а на самом деле уже не принадлежащее Украине зерно, разрешить вывозить, чтобы его продавать и превращать в деньги, чтобы деньги не пропали. Вот, собственно, вся история. Очень рекомендую
опять же, умным людям почитать в Rebellion. Там мои статьи очень часто сейчас публикуются, но не рекламирую их. Рекламирую почитать именно вот эту статью по земле украинской. То есть автор говорит о том, что мировой, западный, точнее даже капитал нацелился захапать украинский урожай и украинскую землю. Все просто. Все очень просто. И тут вот совершенно случайно встреча президента нашего с BlackRock. С тем BlackRock, который является собственником в украинских сельхозгигантах. Я в целом хочу обратить ваше внимание, уважаемые люди, что все эти рассказки об инвестициях, которые после Майдана должны были хлынуть на Украину, на украинцев, это все чушь собачья. Не было никаких инвестиций. Если займы называть инвестициями, так это не инвестиции, это кто-то обманул. Это займы, кредиты. Инвестиции минимальные были в Украину все время. И верить в какое-то чудо, в подарки не нужно. Каким образом будут потом оценены те соглашения, которые были подписаны, допустим, Порошенко или сегодня нынешним президентом с западными партнерами, назовем их так. Каким образом они будут оценены, многое будет зависеть от тех политических или геополитических обстоятельств, которые наступят. Тогда и будут говорить, стоят эти соглашения и обязательства чего-то, либо они ничтожны. На моей памяти достаточно государств в мире пересматривали очень жестко те или иные обязательства, которые вредили странам этим, вредили их развитию, вредили их будущему. И ничего, пока что. В той битве, которая ведется между условными ТНК и архаикой государственной, я бы не стал говорить, что транснационалы побеждают.